История мотоциклиста Рейнольдса Сиклейса, который едва избежал столкновения с натянутым тросом в лесу, вызвала резонанс. Из-за троса он мог серьезно пострадать или даже погибнуть. По закону в лесу можно ездить только по дорогам и природным тропам. Свободное передвижение в лесу может быть ограничено собственником земли или законным владельцем. По правилам Латвijas valsts meža запрещено ездить на транспортных средствах, за исключением районов или маршрутов, подходящих для этой цели и согласованных. Но и заниматься прямым вредительством тоже запрещено.